Uh, але в ці ну я якраз буду більше питань ставити в тому в аспекті інтернетівському. Ми якраз в середовищі такому да. онлайновому існуємо. Ну тому нам ця ці специфіка цікавіша. Як протистояти лайф ньюзу, і взагалі в чому феномен цього медіа на вашу думку, оскільки ну Лайф ну, показав, що вони справді дико швидко знаходять інформацію да. і дуже, дуже да. вайрел і поширюють. Тобто знаєте, вона наразі. Я, я даже своїм ребятам написати статтю, так називаємо про файл про лайф нюз. Потому что этот Life news он везде, он здесь и там. Да. С Russia Today примерно все понятно. Это государственный канал, который финансируется государственными средствами. Кстати, там огромные зарплаты, там, да, понимание, молодые люди, которые начинают работать на Russia Today, ну, скажем, там, 22 года человеку, без жизненного опыта, опыта работы в журналистике, только английский язык, там, стартовые зарплаты 5-6 тысяч долларов. Мне кажется, это очень много, да? Life News это частный канал, который, мягко говоря, симпатизирует Кремлю. И вот мы сделали о них как бы такое ну, мини-расследование профайл. Это компания, которая принадлежит вам Габрилян, фамилия человека, да. И они взяли принципы очень-очень желтых и агрессивных таблоидов, переложили вот на политическую площадь, то есть им факты не нужны, да, это как говорится, если у тебя есть убеждения, тебе факты не нужны. Вот эта история с Life News, это первое, то что им им не обязательно факты для того, чтобы что-то сообщать, не потом даже не извиняются. А это хорошо продается прекрасно, это номер один. А второе, что они подкупают источников, да, что в принципе по международным стандартам считается, ну крайне неэтичным, да. Вот если вы будете сообщать все подряд в перемешку, будете подкупать источники и, в принципе, вы еще будете э, неплохо работать. У вас получится довольно мощный такой, такой э, рупор, такая машина, как Life News, то, что мы видим. Но как ей противостоять в этом случае? чем че это Ну, мы с вами уже это делаем, мне кажется, да? Вы сообщаете информацию. А насколько это успешно, мы, успішно, да, что робому, мы або вы, ну, и в целом украинское население... Ну, это успешно настолько, насколько это доходит до а, тех же людей, которых обрабатывает Life News, да? Понятно, что если украинское телевидение отключено там на Донбассе, и там есть Life News, то ну, тогда Life News успешнее. Тут просто важнее технические моменты тоже. Понятно, что а, Life News полностью а, как бы корректирует а, свою работу с, там, с российской минобороны. Ну, я минобороной. Полагаю, да, потому что они находятся во многих местах под прикрытием боевиков, так называемого ДНР. Они оказываются в многих местах раньше всех остальных, зная, что там что-то произойдет. В этом смысле мы с ними конкурировать не сможем и не будем. Но тем людям, которые слышат две точки зрения uh, Life News, громадское ТВ, например, Новое время, я думаю, они три даже, да, они смогут из себя что-то uh, что среднестатистическое вывести и понять, что, возможно, Life News это просто как бы истерика. На самом реально читать я так с его доступа реально читать и Today Просто треба спостерігати з іншими джерелами, відповідно, ти, ти отримуєш звідти якусь ексклюзивну інформацію, да. бо в них справді є журналісти, але враховуючи специфіку в подачі і подачу з інших, інших змін, можна знайти там правду. Це правда, Андрій, але це для тих, от я вже для себе зробив вивод якийсь час назад, для тих, хто хоче знати правду. Дуже багато людей в Росії або десь ще, там, скажімо, на Востокі або в Криму, і вони не хочуть поставляти інформацію, їм дуже комфортно Вот эта точка зрения. Они не хотят выходить из зоны комфорта. Они привыкли, вот, а, им комфортность, они считают, что вокруг России враги, и это оправдывает какие-то у них внутренние там, проблемы. И они не хотят слышать точку зрения А на другом языке, а, Б, которая им некомфортна. Вот они привыкли, они эмоционально, скажем так, инвестировались вот в эту позицию. Они ее поддерживают, а то, что мы с вами 20 раз скажем, там, вы знаете, на самом деле все не так. Они вот. скажут, ну что вы нам расскажете, нам же по телевизору показывают, мы все знаем. Все, все знают историю, там, у каждого есть друзья или какие-то родственники в, в России, все имели возможность поговорить, людей переубедить очень сложно. А, потому что они получают информацию только из этих источников, Б, потому что им это нравится, и они не хотят получать другую. В принципе интернет же есть, пойди почитай как бы. Да, але, але для того, щоб сприймати ту інформацію, яку подаєте ви, або ту по, по яку подаємо yeah. ми, потрібно певне яке зусилля. Для, no, ну, да. В вашому випадку треба, в том, наприклад, в тому піти купити журнал no, або да. зайти на конкретний сайт в почитати. Google, і так У нас далі. те саме. Тобто, треба закрити очі на всі наші технічні там і так далі. No, да, да, да. Але, скр... тобто, ну так, так, так. Але скажіть, тобто ми орієнтуємося трохи на іншу аудиторію в будь-якому випадку. Але no, дуже ну, багато ну, то... то, що ми самі робимо, це все одно важливо, тому що. количество думающих, колеблющихся людей, оно всегда есть, да, и на Донбассе, и в Крыму, еще где-то. И эти люди, они будут сопоставлять информацию, анализировать. Те, как говорится, зомби, которым это не нужно, которые кормятся только из одного источника, мы с ними ничего сделать не сможем, да. Тут только техническая война. Отключили ту кнопку, включили эту, и они теперь кушают другую информацию. А те, которые думают, те, которые сомневаются, на них это действует.